Всем привет! Сегодня снимаем новое видео. Это Вера. Привет. Расскажи, Вера, что тебя привело, что беспокоит. Она, кстати, уже была у нас на одном из первых видео. Снималась вот лет так 6 назад. И является постоянной пациенткой. Да. Я пришла, у меня очень болела спина, грудной отдел. Я там дома позанималась, тяжелое потаскала. И прям очень был сильный дискомфорт, что прям как аж терпеть невозможно было. Ну вот пришла к Вячеславу, все исправили, поправили, практически сразу все прошло. Вот, ну я поняла, что мне тяжелое не нужно носить. Ну, если когда ты нагружаешь там пакеты с чем-то носишь, сумки, то начинает болеть опять. Сначала грудной, а потом после грудного начинает болеть поясница. Угу. Ну, кстати, Вера является спортсменкой, в прошлом чемпионка России по триатлону, так что с мышцами у нее все в порядке, на всякий случай, для тех, кто вечно критикует насчет отсутствия мышц. Вот. Сейчас посмотрим позвоночник, какую асимметрию выявим и поработаем. Вот я тут творчество наваял, немножко нарисовал точечки маркером. Это углы лопаток. Верхний угол, нижний угол лопатки. Ну и, соответственно, чтобы сравнить. Лопатка правая выше несколько и оттопырена сзади. И, соответственно, левое плечо уходит несколько вперед вместе с лопаткой. И искривление позвоночника грудного отдела будет... Ну, чуть наклонись. Наверное, лежа это будет лучше видно, но в целом есть некоторый сколиоз в левую сторону в грудном отделе. Искривление. По лопаткам, по углам мы это можем увидеть. Так, по пояснице. По пояснице. Наклоняемся вперед с ручками. Вот две точечки. Еще больше можешь? Угу. Ну, собственно говоря, чуть-чуть. Также здесь повыше правая точка, но не критично. Выпрямляемся. Все, ложимся сюда головой на живот. Я хочу сказать, что для спонсоров полное видео вместе с массажем мы делаем. Обычное видео мы делаем просто уже мануальную терапию и все. Так что, кто хочет, подписываемся на спонсорскую подписку и также смотрим полное видео с массажем. Так, ну что, массаж мы проделали. Сейчас, собственно говоря, увидели, что с правой стороны здесь гипертонус в шейном отделе. И это свидетельствует о том, что шейные позвонки в правую сторону тоже будут уходить. Сейчас у нас будет, наверное, одно из самых более спокойных видео по мануальной терапии. Это пример, как люди с хорошей нервной системой ведут себя на мануальной терапии. То есть тихо, спокойно и молча. Обычно это так происходит. Ну, проводим в целом профилактические такие меры. То есть сейчас будем вправлять весь позвоночник, и грудной, и поясницу. Всегда есть что делать на самом деле. Так или иначе, человек себя в процессе жизнедеятельности, у него что-то происходит, и дискомфорт какой-то возникает. Ну, поехали. Захват — это очень важно, чтобы не доставлять болезненности. Ну, тут крестцовый уже даже сработал позвонок. Вот. Поехали. Это КПС, вправление и, так скажем, нижние ребра. Сочленение с позвоночником. Так. Поехали. Да, сейчас L5 S1 вот сработал. Делай вдох глубокий и выдох, расслабился.
Да, вот как раз в среднем грудном отделе было больше и в нижнем грудном чувствовалось. Сейчас шейку на животе. Расслабь. Это хорошо. Сюда. Вот так люди переживают спокойно мануальную терапию, которые знают уже и ходят на нее регулярно. Сейчас плечо. Угу. Плечо оттянули в другую сторону голову. Угу. Хорошо. Можно еще поясничку посмотреть. Хорошо. Здесь порядок. Да. Один позвонок поясницы сейчас поправили. Такой вариант вправления тазобедренного тоже есть. Нечего вправлять. Нечего вправлять. Когда нечего вправлять, анатомически все ложится как надо, мы проверяем, и все. А здесь есть что. Так. Сейчас поясничку вправляем. Вот так. Здесь до конца. Все. На ту сторону. Нет, ближе. Так, это под голову руку. Вот так. Очень важно укладывать. Пациенты вечно укладываются не так, как надо. Мы их укладываем как надо. Еще расслабь. Все, до конца. Все хорошо. Так, давай сейчас стоя верхний и нижний грудной проведем. Ручки за голову, замочек. Все, ноги на месте. Второй грудной сейчас хорошо встал. Угу. Ну и нижний грудной один только тоже. Хорошо. Ложись на спинку. Слушаем шею, где ограничения, какие, ну и, собственно говоря, вправляем. Очень много сейчас вправилось. Позвонка 3, наверное, слышно было. Расслабь. А здесь ничего. Ложится оператор в качестве утяжеления. Челюсть закрыта и расслабилась хорошенько. Да. Еще расслабляем. Ну, Вера никак звука так и не издала во время всей процедуры. Так прям голова кружится. Голова кружится. Кровь пошла. Да, кровушка пошла в голову, так что закружилась голова. Сейчас протяжечку сделаем. No emotion, как говорится. No emotion. После вытяжки за голову нужно протяжку делать обязательно грудного отдела. Посмотрим еще голеностоп, потому что бегает
Вера много. Мы сейчас и декомпрессию сделаем по голеностопу. Вот это. Хорошо. Голеностопчик сработал. Ну вот, расслабься. Начал. Ау! Да. Вот. О, у меня занемела рука. Ну это здорово. Наконец-то реакция пошла. Блин, она прям занемела. Ну сейчас пройдет. Давай вторую. Как будем записывать концовку. Ау. Что-то неожиданное наконец-то произошло, да? Какие ощущения? Ну, прям я чувствую, Покалывание что да, такое. покалывание, да. Вот Мгм. прям. Ну вот эта иннервация пошла по ручкам, потому что у тебя вегетососудистая дистония и плохое кровообращение присутствует. Так, давай посмотрим спинку. Ну, ровнее, все ровнее и ровнее. Даже вот лопаточки, углы лопаток. Ну, меньше выпирает вот эта лопатка назад. Они более стали симметричны. И, в принципе, можно не рисовать маркером ничего. Но видно, что вот углы, они стоят более правильно. Все равно в процессе как бы какого-то статического напряжения меняется и мышцы тянут в обратное состояние. Так, Вера, как у тебя дела, как самочувствие это после процедуры Всё во хорошо. время? Массаж хорошо подготовил к вправлению. Угу. Вот, ну, с руками это прям... Удивил, да? Да. Так, что сейчас ручки уже Ну, отпустила? да, отошло. Отошло. Понемение такое. было. Полегче стало в Да. грудном теле? Чувствуется легкость. Подвижность, и да, лучше? подвижность. Все хорошо. Всем спасибо за просмотры, за подписки. Пишите вопросы, будем писать ответы. До новых встреч в эфире.